Всем привет, друзья! Тема видео: кровля гаража своими силами. Стандартный гараж 6×4. Старая кровля рубероид. Сейчас будем снимать, пока не жарко. Быстро не получится, поскольку праймер только будет сохнуть пару дней. Приступаем. Инструмент для снятия: нож и острая лопата. Эхо войны. Детская кровля. Здесь будет необходимо приподнять ее и залезть под нее. Поэтому здесь прорежем. Делать нужно все по холодку, поскольку уже ночь теплая, битум плавится и плохо снимается. Вот причина, по которой мы снимаем старый слой. Трещины, их надо будет заделать. Если положить новый рубероид на старый, будет ли он стоять? Начал не с той стороны. Там уже было солнышко. Смола начала плавиться, плохо чистится. Здесь получше. Снимается коржами. Поэтому надо делать по холодной погоде. Тупо взяли, положили на старую кровлю. Даже греть не пришлось, само отходит. Если водичка затечет, выйдет аж возле ворот. По материалу. На гараж надо 3 рулона нижнего, 3 рулона верхнего с присыпкой. Также праймер. Где-то 10 литров. Он разводится еще спиритом, поэтому должно хватить. Так, по деньгам. Это чуть больше $100 получается. Материал закуплен. Подготовим крышу, будем приступать. По инструменту необходима горелка газовая, баллон, редуктор, который дает высокое давление. Отходы. Окончен первый этап подготовки. Заделаны все стыки. Срублен весь рубероид старый. Почему важны эти стыки? Сейчас покажу. Обратите внимание, где течет в основном гараж. По центру практически не течет, а течет в тех местах, где он пристыковывается к соседним гаражам. Поэтому эти места очень важно сделать как можно лучше. Заделать все щели, хорошо обработать праймером. На этапе очистки
Я приходил утром, и это мне помогало, то сейчас наоборот. Роса, и я не могу нанести праймер. Надо ждать, пока солнышко испарит всю влагу. Праймер будем наносить валиком. Разводится его спиритом. Старый валик приварен к трубке и набит на длинную ручку, чтобы раком не стоять. Сейчас одену меховую часть. Ой, спирит, венчик. Сейчас разведу. Валик, кисточка. Подготовительный этап закончен. Нанесен праймер. Праймер уже высох. По нему можно ходить. Крыша дышит, все равно немножко трескается. Я уже 2 раза проходил по швам. Необходимо будет раскроить материал, чтобы нам хватило на все. Сперва режутся длинные полосы, а уже с остатков режем куски, закрываем сложные места. Что меня беспокоит, я точно не помню. Раньше, по-моему, было по 10 метров в рулоне. Сейчас, смотрю, производитель стал резать по 9. Вот меня беспокоит, чтобы хватило материала. Смастерил небольшой козырек, чтобы не подлизывала вода. Оцинковка плохо дружит с присыпкой. Видать, или защелачивает, или кислотность повышается, пропадает. Немножко не хватает, как я и говорил.
Наплавляю по пол листа, очень жарко. Материал очень тонкий, сразу, как видим, плавится сверху. Ну, потихонечку работа идет. Также этот край сделал уже. Это первый слой. Особая красота ему не нужна. Главное, чтобы он хорошо прилип к основанию. Был докуплен рулон нижнего, верхнего пока не нашел. Закончился на базе. Осталась одна полоса по нижнему плюс примыкание. Сейчас будем с кусочка врезать, лепить. Так, верхний шов пропаянный. Примыкание листов где-то примерно на ладошку, хотя положено там, по-моему, 150 миллиметров. Вертикальные до 300, по-моему. Был сильный дождь, уже в принципе гараж не бежит. Все сухо. Закончим с этим, начнем укладывать верхний слой. Продольные, сантиметров 20, наверное, стыки. Был докуплен верхний слой, один рулон сланец, и он 10-метровый. Его цена. Работа подходит к завершению. Осталось 3 листа, по-моему, плюс примыкание.
Обратите внимание, нахлёст какой. Здесь все пропаяно. Этот шов тоже будет пропаян. Все примыкания пропаяны. Соседняя кровля заведена на мою, и верхний слой перекрывает. Получается замок. Также шов пропаянный. Верхний слой сильно не грел, потому что и так жарко плавится, и крошка начинает вспениваться. Ну, довольно-таки крепко прилипает. Сильных пузырей нету. Отогреется, уляжется, займет свое место. Так. Бюджет перевалил за $150 уже вместе с газом. По расходу газа на одну полосу примерно литр у меня уходил с моей горелкой. Ну, это с пропайкой верхнего шва. Фронтон. Немножко брызжи пошли, поскольку я сам, некому было подержать. Ну, ничего страшного. Особое внимание надо будет уделить трубам, промазанной мастикой. Я бы слукавил, если бы сказал, что я всю крышу делал вот этой горелкой. На самом деле я работал 3. Это для работы на лестнице, там где нет возможности большой пользоваться. Всякие примыкания. Это для проплавки швов и деликатных работ. Всякие тоже примыкания хитрые. Ну, это основная рабочая горелка, которая жрет немерено газа. Возможно, она будет сопла немножко меньше сделать. Ну, в принципе, особо мне и не нужно. Небольшие хитрости. Подлаживаем досочку под угол. Для чего это сделано? Чтобы когда вы нагреете, здесь не переломился рубероид. Также здесь ставим брусочек или досточку, чтобы не перегревать верхний слой, а прогреть основание.
По времени пропайка шва занимает в районе 10 минут. Процедура не обязательная, так для успокоения души. Закрывает лист с верхней стороны. А водичка дырочку найдет. Обратите внимание, здесь и шов. Чем дальше шов от края рулона, тем лучше. Накатывать лучше по пол полосы. Половину полосы с одного края, а половину со второго. Тогда полоса будет лежать ровно. Половина полосы наматывается на трубу. Тогда он не будет гнуться и переламываться. Когда первая половина листа у нас наплавлена, сворачиваем с обратной стороны вторую половину и так же самое продолжаем. Тогда лист у нас будет лежать ровно.
Немножечко подрежем, подровняем, чтобы ветром не задирало. В листе всего один надрез. Вот здесь находится запаянный. Здесь тоже пропаяем немножко. Так же самое с той стороны. Не стал лепить с кусочков, получилось так. Здесь я уже немножко пропаял. И вот здесь шов листа. И назад уложил соседскую кровлю. По окончании укладки кровли не поленитесь и соберите крошку. Все равно ее смоет дождь. Просто веником сметите. Она вам пригодится в будущем. Где-то пережгли или какой-то дефект. Можно намазать праймером, присыпать и будет как новое. Поверьте мне. Также кусочки. Не выбрасывайте, они растворяются спиритом. И можно получить тот же самый праймер. Стеклоткань вытаскивается, а остается праймер. На этом, друзья, будем заканчивать. Всем удачи, всем пока, здоровья и сухих гаражей. Все в наших руках.